المقدمة. من هذا الرجل؟ لماذا توقفتم؟ يلصقون أين؟ من هناك في المقدمة؟ من هذا الرجل؟ А ну дай дорогу! Ты что, не видишь, ханские послы едут? Ты что, глухой, что ли? Ты что, слепой? Мир тебе, добрый человек. Куда путь держишь? Домой. Однако ты смельчак. В такой степи зрячий не может найти дорогу. К дому не глаза ведут, а сердце. Твой голос мне знаком. Откуда тебе знать, беднягу Елсыгула? Елсыгул! Елсыгул! Неужели ты меня не узнаешь? Ну, вглядись получше! Нет, нет, Юлмур замерз! Но ты, походу, меня 10 лет назад провожал. Елсыгул. Нет, ты же там. Нет, Юлмурза мертв. Я был мертвым, пока память не вернулась в израненную голову. Но говори же, что дома здорова ли жена моя Шафак, и мать, и братья. Ну что ж ты молчишь, Елсыгул? Елсыгул. Елсыгул. А лучше бы тебе не воскресать Юлмурза. В тот год, когда о гибели твоей узнали, в наш род пришла беда. Пришла беда. В ночь лунного затмения. Отсюда, хоть за 3-9 земель, будь я рожденный, на голос твой, мой сокол нареченный, я путь держа, весь обошла бы свет, взывая сердцем, где ты, Акъегет? Когда бы ты, вдали от этих мест родившись, стала первой из невест, и я тебя не встретил бы вовеки, не только звезды, степь, леса и реки, и солнце, разгоняющее тьму. Но жизнь сама была б мне ни к чему.
Сворачивай! Вилсигул едет! А твоя хозяйка. Не мешало бы добавить овец полсотни и лошадей хотя бы четверть ста. Почтенный Расхулбей, хозяин перед смертью завещал, когда к Егету исполнится 17, послать тебе оставшуюся долю Колыма. С кем держал уговор, того уж нет. А я в Колым включал и титул Бея. Моя зубаржат лицом и статью шахиня. Другой такой в округе не сыскать. Наш Ак-Егет тоже достойная ей пара. С Осифом прекрасным чем-то схож он. К тому же Ак-Егет слывет поэтом. Тоже смертного сравнивает с пророком. Грешны твои слова. Ага. Мне недавно сам Каракужа сватов заслал. Родство не хуже. Эй, поворачивай! Поворачивай обратно! Стой, не горячись. Я сватам Каракужи отказал. Мне уговор дороже денег. Как тебя зовут? Вилсигул. Я верен слову, Вилсигул. Довел я скот в сохранности до места. Расхулбей вначале хмурил брови. Был Колымом недоволен. Предвидела я жадность Расхулбея. Бей заслужил того, чтобы набег я совершила на его стоянку. Не скот заполучить, а нас хотел унизить. Ну как на корнях репейника такого сумел родиться ангельский цветок? В людской природе всякое бывает. Я помню обещание свое. Пусть новый твой бешмет не знает сносу, Ялсагул. Мама! Мама! Слушай. У Черных гор на пастбище Рымбая молоко прокисло, и черви там кишмя кишат. Хорошо, мой мальчик.
Как раз и еду я туда. Слушай, мама, меня пастух Баймет довез до дома. И знаешь, что он спросил? Он спросил, что делает муж с женой. А ты? А я ответила, что как женюсь, то стану жену плеткой по ягодицам стегать. Что ты мелешь, дуралей? Ступай, пока на плетке не женила. Что с тобой, свекровь? Что с тобой? Тревожусь я. Ни слуху и ни духу от воинов, ушедших на войну. Уж минул год с тех пор, когда гонец последнее известие доставил. Где Юлмурза, родной? Так долго нет вестей. 3 года ожидания. Истлела от этого печенка у меня. Жаль, ты не понесла от Юлмурзы. Тебе была отрада, а ему подарок и награда к возвращению. Иди сюда, Зубаржат, не бойся. Зачем пришли сюда? Я слышала от стариков запрет на это место. Ведь рот изгнал Акмана. Изгнать поэта можно, но не песню. Он в день нашей помолвки песню сочинил. Помнишь? Я глянул на небо. Там ясные 2 звездочки ночи слились в синеве, и мир изумленный мгновенно притих. Я понял, 2 сердца слились молодых, а звездочки были лишь отсветом их. Примет дурных, как дней лихих, боюсь. Вдруг царь возьмет и на войну тебя пошлет, как брата твоего. Я не хочу участи Шафак. Всевышний создал под одной звездой нас и клятвы отцов соединил. А если Бог соединил, то кто ж может разлучить 2 сердца в этом мире? Зубаржат. Странника с собаками встречает. Вот ловко. За хвост потянешь, с головой долой. Какой же ты косматый. Прямо филин? Откуда появился? Борода? Из краев далеких путь держу.
Не скажешь ли, стоянка это чья? Моя и выбесе. А табуны? А табуны мои. И горы, и облака, и все окрест. Вот захочу, на облако вскочу и улечу. Умчался бы в неведомые дали. Да выбесе, жаль оставлять в печали. А кем тебе приходится она? Я отроду юродивая ее. Меня вначале звали Азергулом, что означает прирожденный раб. Но Бабися сказала, это грех смеяться над несчастным и святым. На лбу твоем родимое пятно. Не подходи сюда! Не подходи! Бабисяпа! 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 Забрел к нам странник с кисточкой на шапке. Нынче мне между землей и тучей увидеть довелось забавный случай. Поведай, Дивана, коли смешно с тобой, посмеемся заодно. На скале-то Колген загубила орлицу птенцов четверых. Глаза им повыкнивала и вышвырнула из гнезда. В пропасть они полетели. Вот так, вот так. А чего так жестоко, красноглазая птица? Царица птиц своих птенцов не губит. Юродивый, больная голова. Да не спошлет Аллах отраду сердцу, достаток дома и приплод стадам. По что не плачете от жалости вы обе? Ух, каменные бабы! Благодарю тебя, любезный странник. И тебе желаю благополучия. Душе покоя, легкости ногам. Дитя мое, благодарю тебя. Да сбудутся твои желания. Какое ж дитя она, коль замужем давно. Ждет Юлмурзу, супруга своего. К земле я нынче ухо приложил. Слышу, приближается цокот. Наверное, едут всадники с войны. Не бубни. Послушай лучше гостя. Пророка я, посланник Бейбисе. Хожу по свету белому и смертных Аллаху поклоняться призываю. Пожаловала, монах. Ты в самый раз. Мой средний сын становится мужчиной. Калыма остающуюся долю несла сегодня за его невесту. Старейшин рода пригласила я. Ты с нами посидеть не откажи. Пусть Бог простит тебе грехи за то, что его слуге оказываешь честь. Я знаю, человек не без греха. Все грешники, только Беке, и я не без греха. Нет у тебя грехов, ты дивана безгрешен. Только Беке? Тебя зовут Тонкобеке, хозяйка? С тех пор, как умер муж мой незабвенный, так дивана лишь изредка зовет. Другие называют просто тетя. Мол, здравствуй, Бейбисе. Да, Бейбисе. Нет, Бейбисе. Мне показалось, удивился ты, когда меня по имени назвали. Впервые просто слышу это имя. А правда? Он на филина похож. И бегает глаза все время. Ступай. Пойду. Зарою в землю тех орлят, что под скалой недвижимо лежат. Всех мертвых надо предавать земле. Хоть в юрте родились, хоть на скале.
родившая меня в священные муки, союз сердец, как мать, благослови. Подай сюда китайские две чаши, кумысом их наполнив до краев. Все то, что завещал мне отец твой, я сохраняю свято. Заветы и обычаи священны. Храните верность им и вы. Не я тебя выкармливала грудью, но ты мне дочь, благословенна будь. Сыночек мой, мой мальчик возмужавший, пусть будет счастье спутником твоим. Вот чаши, из которых два отца, два бея, пили в день помолвки вашей. Теперь вы осушите их до дна. Какая ты неловкая. Шафак. Лёхонька осталась, не разбилась. Упала чаша, пролито питье, но есть благословение твое. Ты, мама, позаботилась о сыне. Степная вольность у меня в крови, и на любовь благословленный ныне я доброй волей стал рабом любви. Рабы любви. Возвышенная должность. Однако, дети, разума рабами порою предпочтительнее быть. Нет, Зубаржат, приступай к почину, а я допью вторую половину. Боюсь, чтоб половинчатым не стало ваше счастье, милые мои. Стой. Мы дома их обязаны встречать. Терпение нам предки завещали. Я слышу цокот скакунов усталых. Копыта одного в земле рождают гул. То Юлмурзы, наверное, и находится. Тот гонец. Почему не осадил коня перед моей юртой?
Эл-Мурза? Скажите, где мой сын? Где Эл-Мурза? Эй, Мустафа! Мустафа! Где Эл-Мурза? Где? Где мой сын? Скажите! Барлыбай! Барлыбай! Хоть ты ответь! Где мой сын? Вы что, лишились языков? Где мой сын? Юлмурза Койда! Ночь я нынче не сомкнула глаз. На вашу мудрость только ваю. Затем мы собрались, чтобы дать совет. Малинкой, поднесенная к губам, Шафак осталась, как известно вам. А ягоду сорвавшего уж нет. Я вспоминаю щедрость Юлмурзы. Она не иссякает в этой юрте. Но за Шафак Калым богатый отдан. Ума не приложу, что делать с ней? Обычай предков следует блюсти. Ты вспомни, Бэбисе, о младшем сыне. Годок-то стриганку, который будет ныне? Совсем дитя. 12 через месяц. Я в 10 лет вошел в объятия первой жены моей, вдовы родного брата. За Ишмурзу нельзя отдать Шафак. На ней обязан Акьегет жениться. Таков адат обычай наших предков. Арыскул-бей, пускай Калым вернет сполна и дочку отдает за Каракужу. Да сможет ли вернуть он выкуп свой? Ведь и у Бея коня на счету. А коли выкуп не пришлет назад, то женишь Ишмурзу на зубы ржат. Такие жизни случаи бывали. За раз две свадьбы справим и аминь. А если зубы ржат Акигет? Два лезвия кинжала одного. Любовь меж ними. Верность и согласие. Подумаешь, любовь. Все беды от любви и все грехи. Да, это так. Но все любви мы дети. Коль Рыскулбей не возвратит Калым, поженим двух сынов одновременно.
Пускай лишь 40 дней минует прежде со времени кончины Юлмурзы. Клянусь священным камнем Каабы, неправое выносите решение. Супругом быть не может Ишмурза. Нет отроку 12 еще. Написано в Коране, что ему входить в объятия женщины запретно. Быть может, дервиш истину речет. Зачем нам торопиться с приговором? Нет, Байбисе, обычай есть обычай. Я сказанного слова не меняю. И я не бычий хвост, чтобы мотаться. Таков закон, башкир. Нам некуда податься. И я Алла. И я Алла. Алла. Не прощает! От каракужи не уйдешь! Заходи справа! Справа заходи! Куда? Куда гони? В чем же порешили аксакалы? Обычаи башкирского держали старики. И порешили так. Женю я Акигета на Шафак. Колым ты возвратишь назад и вновь получишь власть над Забаржат. А если не вернешь ты выкуп мой, то станет и Ишмурзы она женой. Быть посему. Звала меня мама. Сядь. Верну тебе я выкуп твой. А жаль, что породниться не пришлось. Мне пуля угодила прямо в печень. А печень и потом. Что случилось? Что? Ты сватом каракужи отказал, чтобы отомстить. Твои они угнали табуны. Ну как же вы не могли отбить их? Как? Мы бились насмерть. Омень. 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 Ну погоди, коварный каракуша. Я кровник твой. Не жди пощады, пес. Коня! Ну что ж, Байбисе, порадоваться можешь. Приобретешь невестку по неволе. Чу! Звала нас, мама? Да, сынок, звала. Играете и веселитесь вы. А 40 дней еще не миновало, как был убит в сражении Юлмурза. Стыдились бы. От тоски забава наша. Не упрекай в беспечности меня. Звала свекровь. Звала.
Акиет, твой брат погиб. И жизнь перевернулась. Я не могу держаться воли мужа. Он сам ее бы изменил. И с аксакалами был бы согласен. К решению пришли они, что должен ты, Акьегет, жениться на Шафак. Зубаржат закону покорясь встать и Шмурзы обязана женой. Мама, мама, я не хочу жениться. Не хочу. Пусть женится на ней хоть Дивана. А я шутил. Мне не нужна жена. Меня оставь в покое, Бэбисе. Обеих Акьегету отдавай. Виновницей не стану слез чужих. Я слишком хорошо им знаю цену. Рабынею твоею стать готова. Подошвами твоими, Бэбисе. Только пощади. Не разлучайся, любимый. Не говори так, Зубаржат. Не надо. Пощады просит тот, кто виноват. Мы вольными с тобой рождены. И только смерть нас может разлучить. Ты слишком горд. А я раба закона. Всевышнего. Молвы и табунов. Ох, это рабство! Будь оно неладно! Рабы! Рабы от мала до велика! Обычаев, придуманных самими! Благополучия, трусости, страстей! Тот раб тщеславия, этот раб богатства! А третий! Раб невежества и зла! Быть Господа рабом еще куда ни шло, сказал Акман, поэт вольнолюбивый. Страшнее плена рабство в нас самих. Невольники со временем исчезнут, но рабство духа долго будет жить. Не забывай, что род изгнал Акмана. Полвека прожила я, и немало за эти годы видела, сынок. Не раз мне приходилось убеждать, что человек, отвергнувший обычай, находит неминуемую гибель. Спасти вас, неразумных, я хочу. Один спаситель, выхватив клинок, спасенному голову отсек. Позволь мне в память мужа дорогого свечу одинокой догореть. Не забывай, что за тебя уплачен Колым, вернуть которого нельзя. Мать, повтори свое благословение. Довольно. Хватит. Слишком взяли волю. А мне за всех еще держать ответ. Как сказано, так будет. Весь мир во мрак.
ты погрузила, мама. И лишь одна звезда мне светит. Чье имя? Зубаржат. Не отступлюсь. Хоть проклинай, хоть на колени падай. Шафак, помедли. Задержись. Немного. Поговорим не как свекровь с невесткой. Давай поговорим, как баба с бабой. Неравного мы звания с тобой. Все женщины, Шафак, равны, как бабы. И я, недолюбив, вдовой осталась. Мольба взывала к смерти сколько раз, но жизнь сильнее. Все переносят люди. Подумай о себе. Шафак. Шафак. Приворожи. Ты лучше Акиета. Когда луна за облако зайдет, проникни в юрту белую его. Не искушай свекровь. Побойся Бога. Я не хочу, чтобы слезы Зубаржат обрушились проклятием на меня. А Зубаржат подумают другие. А ты беспокойся о себе. Или век, как дура вдовствовать желаешь. Или кровь не распаляет Акиета. Шафак, он нравился когда-то мне. Не скрою. Такой весь ясный. Словно лунный месяц. Казалось, свет исходит от него. На этот свет душа моя летела. Волнение непорочного полна. Теперь другой. Сердцем безраздельно Зубаржат одной принадлежит. Тебе его назначила судьба. Тебе! Орлицей надо быть, а не вороной. Пойдешь. Ты нынче как Егету. Я женщина живая, не монашка. Не мучь меня, не соблазняй свекровь. Вокруг туман сгущается, и цветом походит он на тучу грозовую. К добру, быть может. К добру ложатся белые туманы. Пора об этом знать, слуга пророка. А черные ложатся от порока. А что когда шайтанты, а не дервиш? Хозяйка я. И ты уж не взыщи,
пристанище себе другое подыщи. Хватает беспокойства без тебя. Кто гонит нищего, тот поступает худо. Так не гони, я не уйду отсюда. Ты спятил, дервиш? Чушь не городи. Что хочешь, забирай и уходи. Я истину искал. В посте, в молитве в Боге. И 40 лет похоронил в дороге. И не знал жены я. Не имел любовницы. Вся жизнь моя была под стать сухой смоковнице. Танковике, я больше не дурак. Твоя невестка мне нужна, Шафак. Опомнись, Дервиш. Опомнился. Ты в своем уме ли? Бейбисе, своей добьюсь я цели. Откликну. Я людей, ты угодишь под плети. Не пугай. Мне не страшна и плаха. Лишившись веры, я лишился страха, Танкабеке. Проваливай! Не то велю связать и в степь тебя свести. Еще успеешь. Бог тебя прости. Позволь мне случай рассказать сперва. Богатый бей, муж женщины одной, отправился в то время на войну. Днем женщина о муже вспоминала, а ночи проводила напролет в объятиях отчаянного парня. И года не прошло, как та блудница от грешной связи сына родила. В ту ночь через стоянку проходил, сжимая посох, странник молодой и кинулась к канале повитуха его просить о помощи слезливо. Возьми дитё и скройся незаметно, а утром возвращайся на стоянку и объяви проснувшемуся люду, что подобрал младенца ты в степи. Исполнил дервиш просьбу повитухи, а сам он, отказавшись от награды, покинул сердобольную стоянку. Вот весь рассказ. Ты что-то побледнела, Бейбисе? У всех бродяг рассказов полон короб. Запамятовал было, а сейчас вдруг вспомнил. Распутница звалась Танкобеке. У нас в степи нередкостное имя. Родимое пятно венчало лоб младенца. И тот же знак на лбу у дивана. Вот мы и встретились, Танкобеке. Ты оборотень, дьявол, сатана! О, мой великий Аллах! О, мой Аллах, о, великий Не слышит тебя, Боже! О, мой Аллах, Можешь мне поверить! Отдай Шафак! И сохрани я тайну! Нет! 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 Чтоб старый грех прикрыть, я на душу грех новый не возьму! Возьмешь! Нет! Иначе я срамлю пред целым родом. Улика, твой придурок дивана! Отдай, Шафак, иначе пожалеешь. Возьми, что хочешь, и уходи. Тебя! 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 На древе жизни плодов осталось мало для меня. Сорву я плод, предназначенный мне. Если рукой не достану, я дерево срублю. Я все равно добьюсь желанной цели. Thank you.
девку, превращенная супруга, не знает то, что знает вся округа. Клевещешь ты! Мне верен Акъегет! Сопливый Шмурза ложится рано. Как только сон смешит его ресницы, твой муж опять в постели зубаржат. А на заре домой с копцом приходит. В моих объятиях ночью муж проводит. Тебе, Аллаха, передам я волю. Встань пред людьми и отрекись от мужа. Великий грех скрывать вину другого. Род вымирает ваш. Накликали погрязший в пороке мор на страну. А, я у юрты видел змея. А может, обратился ты в него? Под палкой у тебя грею, олух. Бить Ивану нельзя, только бике накажет. Прокляну, и в камень превратишься. Когда бы камнем стал, я бы раздавил тебя. Вот обращу в собаку. И будешь пятки мне лизать покорно. Нет, нет, лизать тебе не стану пятки, а горло постараюсь перегрызть. Ради залаял, словно пес сторожевой. Ты человек, залаявший для шутки. Он пес, что принял образ человека. А знаешь что? Я не женюсь вовек. Все было хорошо. Но оба разом женились и Шмурза, и Акъегет. И наступило горькое похмелье. Ты здесь ревешь? Там плачет зубаржат? Украдкой льет слезы Байбисе? И только Шмурза один не плачет. С утра верхом на палочке он скачет, а ночью спит. Я тоже в степь иду, и там ревун взрыт. Следишь за мной. Уж третий месяц. А на мою подушку ты не склонил ни разу головы. Прости меня. Неволен я, увы, льну мыслями к другому изголовью. Месяц. Долго ли будет так? Всю жизнь, наверное, что недолго и будет. Я думал сам, привыкну, мол, к тебе, но слабости душа не потакала.
капельки одной. Была бы рада. Вымаливать, Шафак, любви не надо. Когда б не Зубаржат, тебе хранил бы верно. Мне быть женой ревнивой мудрено. Не плачь, Шафак. На небесах не видит ни наших слез, ни наших мук земных. Но мне знакома неземная мука. Шафак. Шафак, не надо! Был Илса Гулагай вытаскивать из озера меня. Спала бы я сейчас в могиле темной, не ведая печали и тревоги. Твоей могилы нас убил бы холод. Хотела я помочь вам, да не вышло. Худые сплетни расползлись, как змей. Знай, Акигет, тебя и Зубаржат при любодействии многие винят. Обозлены старейшины и сыплят проклятие на голову твою. Лишь Шафак вправе проклинать меня. У аксакалов нет такого права. Отцами рода прозваны они. И старики твердят, как сговорившись, что это вы накликали беду. К тому же народ мутит и дервиш. Мол, изгоните грешников. Не то. Нагрянет мор. Мор! Что ж этого бродягу не выгонит с позором Бабисе? Блажь матерь. Причуды или секрет? А надо мной, как тучи, клубятся в небе вздохи Зубаржат. Арканил душу, дедовский сокольничий. А я ему кричу, не своевольничай. Зачем? С любимой разлучать безжалостно. Вот две руки. Их забери, пожалуйста. Thank you.
Зачем с любимой разлучать безжалостно? Вот две руки, их забери, пожалуйста. Они согреты ручейками синими. Ты сделай их послушными рабынями. А душу не сажай в загон невольничий, но глух обычай, дедовский сокольничий. Ох, карает лихолетье. Всю отару эту забить велю. И землю выжечь, где она паслась. Накликали, погрязшие в пороке морда страну. О, Аллах, морда страну. О, когда меня ласкаешь ты порой, мне хочется заплакать почему-то. Не плачь, не надо, дивана. Тяжко без того. Все в жизни перепуталось, смешалось. На стойбище другое, выбеси. Давай с тобой тайком переберемся. Прихватим и шмурзумы, и айда. И Акигета заберем туда. И Зубаржат, и бедную Шафак, и Елсыгула тоже. Он добряк. А дервиш пусть уходит к Рыскулбею. Эх, дивана, не в нашей это власти сбежать от невезения и напасть. Thank you.
Будь же мне союзницей природа. Вот захочу, чтобы луна погасла в небе. И погаснет. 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 Погаснет! Погаснет! Зубаржат. Все, Зубаржат. Конец разлуки нашей. Я к матери пришел и заявил, что будем жить с тобой отныне вместе. И что же мать тебе в ответ сказала? Подумала, вздохнула, промолчала. Давай уедем. Далеко-далеко. Бежим, пока не разразился гром. Нет, Зубаржат. Будем здесь. И под одним шатром. Зубаржат. Не знаю, что со мной. Что за тревога? Меня почему-то страх пронзает холодом. Не бойся, драгоценная. Я рядом. Эй, кто-нибудь? Есть кто-нибудь живой? И честь и совесть рода Аксакалы, и убедиться можете воочию, что потеряли стыд они совсем. Позор! Позор на целый род! В роду у нас такого не бывало. Теперь конец благополучию рода. Пока в роду такие есть, как эти, Всевышний вас карает лихолетьем. Не мы беду накликали. Клянусь вам, несправедливость вызвала беду. Вы разлучили нас несправедливо. Вам не прощает этого Господь. Связать веревкой их. Поверь, мой сын, что одинокий всадник не может с целым войском воевать. Обычай предков – это войско рода. Даю совет – покайся и смирись.
Будь разумен. Покайся, сын мой. Нет, мама. Раскаиваться нам поздно. Сбегу, свекровь. Хоть на четвереньках к нему вернусь. На пастырей овца решилась блеять. Колья овца свяжите и зарежьте. А мучите овцу возбранено. Зарезать мало. Следует повесить. Вы со скотом иметь привыкли дело. Мы ж и в разлуке неразлучны. К ногам твоим припав, молю, сыночек, покайся. Сородичей от гибели спаси. Сородичей погубит рабство духа. Связать вместе их и отправить в степь. Четыре стороны пошлите конных. Пускай людей они предупреждают, что изгнанные хуже прокаженных. Кто приютит их, тот погибнет сам. Бабисе! Послушай, Бабисе! Кусок луны вдруг взял и отвалился. Сама ты обратила в камень.
Прощай, земля родимого становья. Прощай, гнездовье сердца навсегда. Пускай мое дыхание сыновье тебя согреет в трудные года. Конец всему. Прощай навеки, мама, рабом не ставший, ухожу любя. Хоть боль моя неизгладими шрама, в последний час я позову тебя. У юности твоей прошу прощения. У тех годов, которых ты не прожил. Оброд спасти! Скорее надо гнать их! Встеть! Встеть! Окончат полки дело Аксакалов! Серевы! Отпустите меня! Себе бы лучше глотки перегрызли! Прости, мой сын! И дочь моя, прости! Пусть юрта скверненная сгорит и вновь вернется к нам благополучие. О, Аллах! О, Аллах, Акбар! О, Аллах! Накажи их! Кобяке, что у тебя на шее? Бусы? Нет, это не бусы, а петля крепкая аркана. Она тебя все душит. Душит! Душит! Орлица, красноглазая птица, не ты ли? Зачем своих птенцов столкнула в пропасть? Зачем? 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 Всю степь исколесил. Их нет нигде.
Меня, брат мой, считали мертвым тоже. Прощай.